Всем привет, с вами снова Марина, и сегодня мы играем в игру Котвар. Извиняюсь, что не записала видео пораньше на Пасху, но сейчас я хочу это исправить, сказав вам, как можно было получить подарок. Ну, если вдруг вы, его не получили, то эта инструкция вам поможет, если в будущем будут какие-нибудь такие задания. Ну, в этом году было задание. Сначала нужно было написать имя Цицерон и найти кота. Вот. iOS на эту тему он больше не принимает, но все-таки тут у него написано на аватарке, что нужно сделать. Отправить сообщение с одним рисунком, любым как в пасхальной теме. Кролик, там корзина с яйцами. И скриншот обращения к другим игрокам. То есть поздравить других игроков с Пасхой в количестве 7 штук. И написать в тему свой ID, знаете, 33 20 53, в общем, циферки, проще говоря, номер своего кота на варе. Это важно, в скобочках. За ваше старание праздничное угощение будет с вами в ближайшие несколько дней. Успейте запомнить их такими, какие они есть, прежде чем сладости испортятся. Удачного дня. Надеюсь, как я уже говорила, он не принимает уже сладости. Вернее, рисунки с такими темами. Но все же. Еще хочу показать некоторых небольших таких обновлениях, которые произошли, пока я не снимала видео. Ну, во-первых, пожалуй, самое глобальное, это то, что я ушла в ветер, иначе бы такие, что тут ветровые локации, нет. Ну, в общем, теперь я выгляжу так. Думаю, те, кто знает меня на странице ВКонтакте, те, думаю, видели липовенькая котенок в игре. Ну, в общем, как вы поняли, уже ушла в ветер. Мне довольно-таки нравится. У меня сейчас уровень нюха 3, 20 из 30, вторые боевые умения и 0 копательных умений. Почему я не качаю копательные умения? Ну, как-нибудь в возрасте оруженосца уже стану этим заниматься, так в возрасте воителя, в возрасте котенка это как-то не особо таки важно. Сейчас важно обнюхивать землю, чтобы потом в возрасте оруженосца успешно знать охотничьи испытания, охотничий экзамен, охоту, практики и вообще все, что нам нужно с охотой. Следующее, что я вам покажу, это обновление. Думаю, пока я тут листала, чтобы найти список игроков. Вы уже давно смотрели, что в племени ветра, но не суть важно. У меня такая аватарка. Ну да, думаю, все поймут, кто если прошел. Кто поймет, тот поймет. В общем, я тут активная, замечательная. 177 действий, насколько я помню. Может, 176. Она даже снижается все-таки иногда. 178 уже даже. Ну, 44,9 луны. Через 5 дней посвящаться буду. 6 лун. А мне там еще нужно писать тест. Ну, не тест, а... Проще говоря, небольшие задания от воспитателя выполнять. Я, наверное, все-таки всем этим займусь вне видео и потом уже скажу. Вот моя себешка. Тут немножко, так некрасиво получается, но на компьютере это смотрится гораздо лучше. В общем, тут
У меня опять же та самая ссылка к этому же мультфильму. Небольшая цитатка, ну и тут, как бы сказать, цепь имен, информация и все прочее. Скажу сразу, этот персонаж на данный момент самый активный из всех, которых у меня был. Я запишу отдельное видео по поводу того, какой персонаж как бы у меня был самым первым, самым менее активным и все прочее. Так, возьмусь вы сейчас это сообщение. Проще говоря, с вами была Марина. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх, пишите комментарии. Всем пока.